Центр розвитку дитини «Дзига» нам довіряють найцінніше. А ти знаєш, що таке любов? Ну, це коли хтось когось любить там. Любов це коли е, людина любить другу людину. Ну, от це так, коли всі люблять. Ну, Псих. Любовь это значит любить. А ты любишь? Да, я люблю папу и маму, а потому что они любимые такие красивые. Можно его или обнять или как-то чемнуть. Любовь это когда все любят тебя. А ты Миша. Машу. Это моя сестра старшая. Старшая за меня. Она уехала к бабушкой, с дедушкой. Но когда я поечу из пьера, она вернется. А ты знаешь, что ты делаешь? Ну, я народился маминым животиком. А потом я маме вырос. Взяли животик і мене витягли. А ти знаєш, куди ти витяглася? Не знаю. Я з космосу приїздила, тому мені в животик і витяглося. Мене не родила мама. Появився, я був в животі. Потом мені маму послали, щоб мене розлізати, мамин животик, і туди доставати мене. А что такое папир? Папир – это бумага разного цвета. Папир – это разрезанные листочки. Бумага – это когда можно писать там. А она еще Бывает еще синий, голубой. Они бывают разные. А что с ней делать? Не И... Можно дерево срубать, а потом делать э, бумаги. С ней что-то там, делать рисунки. А я папиру? По, по, а, по роблят из листков обычных. Роблят всякие животные, э, там, кусачки, кораблики, самолетики. Ты бумага это значит листок. Mm -hmm. Я там пишу слова всякие, ну, листа суп. У меня есть компьютер еще такой маленький для меня. Папа купил новую зарядку, вторая сломалась. Мы ее там он отнес на базар починили. И все. И у меня получился такой компьютер. Игорь, да? Все-таки Це таке міханізм механі, такий. Він, ну то, всяке у нього є програмки, і людина там печатає, що собі хоче і все. Ну Це коли там дивляться мультики, грають в ігри, там дивляться фільми. Інтернет обознається там де. В компьютере внутри такой интернет, вот такой вот. Можно что качать, там играть в игры, мультики, качать песни, там еще все инше. Это такая штука, когда можно фотки смотреть и заказывать, и даже писать приветы, когда не хочется переходить, да? Скажи, ты знаешь, что такое электрика? Да. А что? Это электричество. До не оно можно трогать. А то беда только. когда можно фиксики заезжаться И потом работать быстро. Свет, когда горит, где оно берется? От электростанции. А что делать, когда его нет? наверное, взять фонарик, свечку. Лучше же электрику чем свечка, потому что свечки, их вполне мало надо дают, а электрика богата. Нету? Включать двигатель. Вот это. Когда у нас дают свет. А пока нету света, ну, например, там чинят и плавают, да, испотины, ставят, ставят, и, и плесывают, одну из тобой. Зига <реклама> лагерь и просто двига, можно сказать. <реклама> Це там, де учаться, там лагері, у парк ходять. Там сплять. Тобі подобається? там? – Тільки спати не подобається, Чому? тому що я не хочу спати. <говорит> а почему он так называется? Потому что а, на другом языке называется Юла. Это <говорит> лагерь. Тут еще есть садочек. Тут лягают спать, делают зарядку. Ходят на у парк. Тебе подобается? Тут? Да. Цыка. Цыка это не наша работа. Зика це садик. Мені подобається? Да. А чому? Тут є, ну, дзига, так. Чому грається? Ну, це так зига. Партнер проекту центр розвитку дитини. Дзиґа. Нам довіряють найцінніше.